Так, еще что-то Интербаста приехало. Делаю короткие видео с распаковками. Так как потом за видео дают поинты. Ага. Это вот такой органайзер для кабелей. Стоит около $2. Очень удобно. Повесил на стенку. Кабелей у меня очень много всяких. Мышки от одного телефона, от второго. Там удлинители какие-то. Вот как он интересно вылазит. На двухстороннем скотче. Удобненько кабелек защелкнули, подтянули. Что еще можно? И можно куда-то возле стола еще куда-то вцепить их, так, чтобы аккуратно висели. В общем, на 7 кабелей, фирма Орико. Ссылочка будет в описании.